Десять днів тому були бойові дії тут велись, і я виїжджав своїми хлопцями на підсилення вночі. Уже днів в 4, як ми зайшли в село, де були сепаратисти, от, бо була інформація про те, що є тут неприємні сюрпризи, міни, розтяжки. І знаходимо це все. Зрозуміло, що це якась така небезпечна гра з боку сепаратистів. Можливо, тут є якісь заміновані, стоять якісь фугаси, можливо, тут є якісь перестріляні місця, куди мають міномети працювати. От, є міни нажимного ПМН, це заборонені всіма конвенціями, ті, які відривають ногу, це заборонені всіма світовими зараз спільнотами. Є так само поставлені фугаси, так знімаються. Я думаю, що тут ще є роботи для військових і для мирного населення небезпечно повертатися. Ми ще днів п'ять попрацюємо, потім дамо вже або добро, або можливо сепаратисти проявлять, що вони насправді для чого вони залишали широкі. Ми контролюємо широкіно всі точки вже перевірені, тобто сепаратистів тут немає. Ясно, що ніч такий небезпечний період, коли вони можуть, можуть зробити вилазки, але на сьогоднішній день ми контролюємо широкіно і проводимо розмінування для того, щоб відповідно навіть до мінських угод, за якими широкіно є частиною закріпленою Україною, щоб люди повернулися. дасть Бог, зробили ремонт в своєму житлі, і, ну, щоб все більше і більше населених пунктів поверталися до України. месте найти ПМН, то есть противопехотная мина нажимная, в данном случае ПМН-2, можно только щупом, потому что металлоэлементов в земле такое количество, что даже если есть металлоискатели, они бесполезны, потому что они реагируют на металл, а здесь металл, наверное, процентов 30 земли, так что только видимость, то есть глазами искать, и можно шомполом, можно щупом, но это если конкретная зачистка у саперов, тогда на то, на то, чтобы вот этот кусочек обследовать, уйдет часа 4. Вот этот маленький кусочек. Но в данном случае вот все себя так, все или россияне, это уже уточняю, другие люди. Оберегали себя так, потому что как раз со вот стороны наших позиций направленность и ожидали отсюда удара. Потому и минировали. С запрещенными минами. неуправляемом варианте. Вот она мина. ПМН-2. Настоящая, неучебная, взведенная. Если на нее сейчас наступить, ну, человек умрет. Не умрет, но оторвет ногу, ступню, пальцы. Это сегодня сняли с растяжки. Взяли обычную артиллерийскую мину. Вот сюда вот, если вы приглядитесь. Вставили обычный тротиловый заряд на муве, Установили ее на растяжку, вон под этим приемом. Все, тему, все установили. Если бы кто-нибудь ее сдернул, вся группа бы в радиусе 20 метров погибли бы все. И вот такие вот кустарные снаряды, фугасы, установлены по всей линии переходов асфальтов. Поэтому, ну, смотрите, помню. У нас века у него, вот тряпочкой, тряпочкой, тряпочкой прикрыта обычная, самая стандартная тротиловая шашка. Ну, вытаскивать я ее не стану, мало ли что. Вот. Так что будьте аккуратны. Ну, 20 метров и трупы все. Ну, бы никуда дальше не пошла. Они здесь находятся под деревьями. И вот еще одна расставочка уже натянута. Вот стоит вот тряпочка. Вот с этой стороны ее видно. Вот сюда вот можно зайти спокойно обойти. Ну вот стоит F, стандартная да, советская могут, граната F1 на растяжке, на дурака. Если кто-нибудь ее сейчас дернет, тут погибнут все в радиусе метров 50. Стандартная противопехотная мина, ПМН, нажимного действия. Широко встречались на территории бывшего Советского Союза, очень массово производились. Если на такую миночку наступишь, минимум оторвет ногу. Максимум оторвет все. Вот это у нас, короче, снаряд типа ПГ-9, который используется артиллерийской установкой противотанковым гранатометом СПГ-9М Копье. В чем задумка? Он стреляет двумя типами снарядов. ОГ-9 и ПГ-9. ОГ-9 осколочные гранаты противопехотного действия. ПГ-9 противотанковые гранаты кумулятивного действия. Как эта штука работает? В общем, она раскрывается, достается из чехла, приобретает вот такой вот вид. В открытом виде. Да, продаю. Потом из этой коробочки коричневой достается порох. Ну, тут есть открытые коробочки, кто-то может взять открыть. Если мне проассистировать. Вот. Эм. Вот это. Да. А не, она, видишь, закрытая. Запаяна. Кстати, русские так запаивают. У нас не так они запаяны. Это российские. Да, да 91-го года. Не, все запаяна. 91 -го года. Да-да. Что? <связать связать> <по руках. Баба. связать> <связать> Ничего не будет, в общем. Вот. Внутри имеется страховой снаряд. Эта штука должна сниматься, тут даже для самых тупых написано снять. М -м. Вот. вот. Таким вот образом она заряжается. Защелкивается она. Вот так вот. Да, в упор и вот так. Оп. Защелкивается. Приобретает подобный вид. И вот такая вот штука заряжается в гранатомет СПГ-9 радиус действия полтора километра. <coughs> Пороховым снарядом она выталкивается из орудия. Дальше, когда пороховой снаряд свой отрабатывает, от него остается вот эта вот штучечка, там металлическая такая конце. конструкция. Да, вот если видели, они валяются. Дальше внутрь вступает внутренний реактивный снаряд, который досылает снаряд до места встречи с противником. Очень эффективное оружие, но только на небольших дистанциях, полтора километра. Что можно такой штукой э, Танк. взять? этой штукой можно взять танк. Короче, в танке модели Т-64 или Т-72 он делает на входе такую вот маленькую дырочку, а на выходе огромную дырень. И внутри из-за перепада давления перебивает весь экипаж и осколками самого фюзеляжа уничтожает внутренние элементы брони. Сейчас, сейчас. Здесь, видать, в хате они жили. Там матрасы, лежки, форма российская. Много чего, все именно русского производства. Российская тушенка не для продажу присылает Донбасс, спонсирует противника надпись. нашего. по-русски. Тут таких да. много и консервы, и тушенка. Да, даже. Все же хочешь. Итак, это у нас РГО Шмель. Ручной, реактивный гранатомет. Радиус действия у него максимально 650 метров. Зона сплошного смертельного поражения 50 метров. Значит, значит какое-нибудь это... действие. Это, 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 а, это огнемет. По сути, он стреляет э, гранатой, которая Что на определенной да, дистанции да, да, распыляет прыгает. специальный газ, который через 0,3 секунды при столкновении с воздухом воспыляется. Вот. Такие производятся только в Российской Федерации исключительно. Данный образец был собран в 2007 году. Мог он попасть через какие-то пятые-десятые руки, кроме России, Ни в ко... к Ни в коем случае, потому что это производит только Россия и больше никто. Они не поставляются ни в какие страны, никуда не продаются и используются только российскими войсками штатными. Очень дефицитная штука даже у них. Еда для нашего музея. У нас там это основной укрепрайон наиболее эшелонированный. там на каждом перекрестке на каждом т-образном все сектора разобраны такие же самые коммуникации как мы видели в этом доме даже более значит технические такие вот и там у нас Беттер Пострадавший не доехал до конца улицы Ворошилова. Широкіна – це Україна, яка була, залишиться з нами Бог і з нами перемога завжди, повсякчас на віки вічні. Амінь. Здоров'я всім! Вітання, Божого благословення, щастя, миру, спокою, мирного неба і Божої ласки. І сто років життя кожному солдату. Слава Україні! Героям слава, слава ворогам!